Всем ласкового солнца и очередная попытка снять видео про этот вот девайс. Потому что, как оказалось, снять про него и рассказать даже сложнее, чем про Strider, про который я снял много видео и делал еще больше попыток. Потому что это очень неоднозначная вещь, и связано это не в последнюю очередь с тем, что это Microtech Halo 5 китайская подделка. Я даже вот себе сделал небольшой такой напоминающий списочек. Ну что ж, прежде всего, подделки это очень плохо. Я бы себе никогда не стал брать подделку и не думал об этом, если бы не определенное стечение обстоятельств. Давно у меня уже в браузере была открыта ссылка на предложение этих ножей. И как-то раз, совсем недавно, посетив замечательный славный город Петроград, и ковыряясь там в браузере, наткнувшись еще раз на эту страничку, я обнаружил вдруг, что человек, который занимался этим проектом, находится территориально как раз в этом городе. И поскольку мое отношение к подделкам не подразумевает вообще их приобретение, но тем более приобретение их через, скажем, какой-нибудь Алиэкспресс и так далее, то есть вообще не посмотрев на них вживую, то в данном случае у меня была возможность встретиться с ним и посмотреть на эти девайсы. Это было как раз в той части города, мимо которой мне надо было проезжать. То есть все складывалось так, чтобы я встретился да посмотрел их. Человек оказался приятным в общении, адекватный. По моей просьбе он взял их сразу же штук 6. И я произвел, так сказать, осмотр этих вещей и пришел к выводу, что это очень интересный экземпляр и надо брать. Вообще, про подделки, да, то есть почему я к ним отношусь плохо. Сначала об этом поговорим, потом уже будем рассматривать непосредственно нож как нож. Ну, дело все в том, что нельзя воровать. Тем более, если это чужие какие-то плоды творчества. Кто-то прилагал к этому усилия, разрабатывал дизайн, инженерная часть, технология. То есть здесь это все принадлежит не китайцам. Это все принадлежит Тони. Ну и, вероятно, каким-то его еще сотрудникам. В этот дизайн, в эти технологии было вложено очень много труда. И это сразу же бросается в глаза. Даже когда вы смотрите на фотографии, на видео Halo 5, вы понимаете, что эта вещица не сама по себе, не случайно родилась. То есть человек трудился, и нельзя просто так, нарушая его какие-то авторские права, брать и начинать производить точно такой же девайс, тем более ставя логотип этой же фирмы и вплоть до того, что разные номера на чарджере, то есть все как на оригинале. И что уж дальше говорить, даже коробочка, вы посмотрите, это вот коробочка от этого ножа. Ну, она вот пострадала, видимо, при вскрытии посылки. Это коробка вот оригинального, от оригинального Дельты. То есть очень все похоже до мелочей. То есть это не просто не реплика, не что там, а именно подделка. Но тут нужно сказать, что, во-первых, подделка качественная. Очень качественная. Но я не буду говорить какие-то банальные вещи в стиле, что китайцы там развиваются, и это их подделки, это какой-то новый шаг. Я вам так не буду говорить, потому что это не совсем соответствует действительности. Даже идея подделать этот нож принадлежит не китайцам, а человеку, который купил оригинальную пятую Халу, послал ее в Китай, договорился там с производством, и была сделана, то есть прям вообще полная копия, вплоть до малейших нюансов. То есть, в принципе, то, что делают сейчас китайцы, это просто взять и скопировать. То, что у них есть какое-то производство очень серьезно развито, да, и практически весь мир что-то делает на производствах Китая.
то здесь нужно все-таки помнить, и мы с вами помним, то, что в свое время Советский Союз очень активно сотрудничал с Китайской Народной Республикой, и вот эта производственная база, многие заводы и производства, они были просто-напросто там построены нашими специалистами и ввезены туда станки, оборудование, обучены специалисты Китая и так далее. То есть Советский Союз ввиду какой-то там геополитической своей выгоды, которая ему казалась на тот момент, он вот взял и поставил производство в Китае на тот уровень. Ну, это было своего рода задатком той огромной производственной мощности, которую сейчас из себя представляет Китай. И все подделки, то, что сейчас многое подделывается в Китае, в этом отчасти виноваты в большей части те же самые предприниматели, да, европейские какие-то изобретатели, производители, и американские, да любые, которые просто-напросто искали себе, где дешевое производство, где можно там за плошку риса и чашку воды вам будут там работники работать сутки напролет. Дешевый рабочий труд, климат специальный, то есть даже при том, чтобы построить какой-то завод, вам не нужно строить какие-то утепленные там стены, ну это в общем нюансы, но тем не менее производство дешевое, как правило низкокачественные продукты там получаются, но при определенных условиях, то есть в принципе ничто им не мешает, если у них вот есть на руках оригинал, то сделать точную копию по размерам, там, учитывая то, что там все-таки оборудование тоже не стоит на месте, это, в принципе, не такая уж и невыполнимая задача. И вот в данном случае вещь сделана, подделана очень качественно. То есть можно, в принципе, посмотреть несколько, уже есть обзоров на ютубе на эти вот китайские халы. И люди, в принципе, очень даже довольны ими. Ну и вообще, само по себе понятие подделки, оно как-то, мне кажется, несколько устаревает. То есть вот все эти представления, авторские права, патенты, это все актуально было когда-то, когда там было что-то, там, грубо говоря, что производилось там в Англии, что-то, что там во Франции, что-то в Америке. Но сейчас глобализация и современное общество потребления, оно подразумевает то, что какие-то происходят такие вещи, как бы они там дизайнеры там из одной страны, там инженеры из третьей страны, все это собирается в четвертой стране гражданами пятой страны, и глобализация, одно слово. Поэтому сейчас вот уже так все это сложнее и сложнее становится понять, почему нужно соблюдать какие-то вот эти патенты и авторские права. Понятно, что если вы что-то создали, какую-то вещь, вложили в нее свой труд, свои знания, то вам не захочется, чтобы какой-то там дядя Ляо взял и начал низкокачественные версии этого продукта производить и ставить ваш же логотип на это все. И получается, он будет и вас дискредитировать этим, и ваш продукт. Это плохо. Но с другой стороны, то, что вы сделали, да, то есть в какой-то точке зрения, это вы что-то изобрели, но вы же получали знания, какие-то знания общечеловеческие, да, вы учились где-то, обучались там математике, физике, там, смотрели какие-то труды, там, работы каких-то художников, архитекторов, например, да, и то есть вдохновлялись тем, что принадлежит всему человечеству. И продукт ваш получился, потому что вы черпали из какого-то общего, так сказать, информационного поля. И то, что вы, наконец, изобрели, это, в принципе, тоже можно сказать, что должно принадлежать всему человечеству. Ну, если все так масштабно утрировать. Если говорить конкретнее, то тот же Тони Морфеоне, как мы знаем, порой не гнушался тем, чтобы, так сказать, позаимствовать у кого-то дизайн, разработку и не совсем там упоминать об этом. Да, известны там скандальные случаи с теми же там Zero Tolerance, еще там были случаи. Миков, автоматы, она же
Кобра. Это во-первых. Во-вторых, Тони Морфеоне своеобразно себя иногда ведет, да, иногда там с поводом отказать в гарантии служит то, что ну, человек, например, посылает Тони там какой-нибудь автоматический нож, а он начинает Тони лезть в залупу и говорить, что предъявите-ка мне удостоверение, что вы там относитесь к военнослужащим или там к федеральным маршалам или к полиции, к силовым ведомствам. Ну, то есть, очень странно он пытается избежать выполнения своих гарантийных обязательств. Хотя, по сути, то, Тони, если ты производишь какой-то продукт, какую-то вещь, и, соответственно, осуществляешь ее гарантийную поддержку, и она сломалась, то какая тебе разница, человек относится там к полицейским, к военным или не относится. Ты должен починить эту вещь, потому что ты это произвел и несешь за это ответственность. И то, что там в Штатах один закон, то, что продается там только военнослужащим, там каким-то полицейским автоматические ножи, а у нас там, например, другие законы, а где-то еще третьи. Это здесь ни при чем. Зачем из себя строить такого фанатика законов? Тем более, это, ну, все понимают, что это просто выглядит как какая-то отмазка дешевая. По той простой причине, что ты просто пытаешься соскочить со своих обязательств. Это некрасиво. Вот, прошу прощения. То есть, если человек, ну, так сказать, восторгается какими-то твоими творениями, работами, дизайном, технологиями и приобрел твой нож, и этот нож вдруг оказался несоответствующего качества или что-то с ним произошло, что попадает под гарантийные обязательства, то будь любезен, осуществи ремонт, замену или что там в данном конкретном случае должно быть осуществлено добропорядочным производителем. А не надо тут строить из себя, типа, где ваше удостоверение. Ну, это некрасиво. И с таким образом и тут появляются, да, там какие-то подделки на вот Тони Морфеоне. Ну, что тут поделаешь? В принципе, случается. Ты тоже не ангелочек. Поэтому это раз. Вот. Затем, ну, что еще делать? Классный нож, да, оригинал такой, в принципе, сколько он стоит? От 585, по-моему, долларов. Плюс ко всему, учитывая, что у нас сейчас происходит с курсом валют и вообще, так сказать, с экономикой, то такая покупка оригинала, она просто выглядит какой-то неразумной тратой. А вещь интересная, да, интриговала, и тут появляется предложение, вот сколько я за него отдал, $120. При этом, что следует отметить, да, что те люди, у кого вот есть оригинал, они прям сравнивали их рядом, держали, они говорят, что качество здесь практически не отличается, да, то есть, посмотрите, во-первых, клинок, очень красиво. Но это заслуга, конечно же, исключительно Тони Морфеоне, да, этот весь дизайн, но выполнено тоже классно, это подделка. Подделано хорошо. Рукояточка, то есть, посмотрите, как аккуратненько тут все половиночки подогнаны. Это алюминий, а не какой-то там силумин. То есть, так сказать, свежее поколение подделок. Раньше было там из какого-то совершенно низшего говна делали, а теперь это качественно. Тут, в принципе, даже я не знаю, к чему придраться. Ну, конечно, если бы у меня была рядом прям оригинальная HAL, то я, может быть, к чему-то и придрался. Но дело в том, что мне плевать, HAL это микротека или не микротека. Мне интересовал этот дизайн как именно с точки зрения вот какого-то функционала, да, с точки зрения механизма, как все работает. Если бы здесь китайцы поставили не вот клеймо микротек, какое другое угодно клеймо, это было бы даже лучше, потому что не было бы вот этого неприятно щекотливого момента. То, что это там пафосный микротек, который типа должен стоить там $600, меня это особо не колышет, потому что, ну что позерствовать. Тут меня интересует сам по себе девайс как девайс. А девайс как девайс — это весьма интересная и любопытная вещь. Ну что ж, давайте уже перейдем непосредственно к обсуждению самого ножа.
Значит, как я уже говорил, обработано все и подогнано очень качественно. Из нюансов косячков, вот здесь на чарджере присутствуют такие какие-то полосочки, следы обработки, что ли. Даже не знаю, как вам это показать лучше. Вот. Сам чарджер немного люфтит. Ну, на других вариантах я их посмотрел штук 5-6, и кое-где он не люфтил. Но кое-где встречались косяки по обработке, скажем, вот этих вот половинок. Где-то клинок люфтил сильнее. То есть, если бы у меня не было возможности встретиться и посмотреть эти ножи вживую, то я бы не стал рисковать. И вам не советую. Ну вот, таким образом получается, что... Прошу прощения. Эта вещица, в принципе, она достаточно интересно выполнена. Вся механика здесь классная. Единственный есть нюанс, что здесь, видимо, пружина мощнее, чем на оригинале. Это объясняется, то есть это подтверждается тем, что, во-первых, я когда смотрю видео с оригиналом, там нет вот такого дикого вот. И во-вторых, там не случается такого, что если не сильно держать нож, а дать ему возможность, так сказать, отдачи, дернуть вашу руку, то здесь иногда выбивает чарджер от отдачи. Сейчас постараюсь это показать. Вот. То есть нужно держать крепко. Если держать крепко, то такого не произойдет. Поэтому нож требует, так сказать, уверенной мужской хватки. Если вы любитель какой-то японской такой тематики и эстетики, там вакидзаши, там то всякие катаны, то я думаю, вам в принципе должно очень понравиться вот эта вот форма, дизайн этого замечательного клинка морфеоновская. Посмотрите, это прям получается какая-то вакидной вакидзаши прям. Он настолько длинный, стремительный и классный, что... Постоянно им играю. То есть он провоцирует на то, чтобы его постоянно выстреливать им. Но есть один нюанс, что он достаточно громко щелкает, и поэтому, если вы как бы хотите его бесшумно открыть, это тоже можно сделать. Такой небольшой лайфхак. Открываете чарджер, жмете кнопочку и... Да. Ну, непосредственно к нюансам конструкции. Выглядит он достаточно интересно, как с точки зрения дизайна. В сложном виде такая кракозяброчка. По-моему, очень прикольно. Потом по форме рукоятки, ну, то есть это как бы должно обеспечивать некую эргономичность. И, в принципе, конечно, это обеспечивает большую эргономичность, нежели чем это была бы вот прямая какая-то прямоугольник. Но здесь вот у меня тоже есть вопросы. То есть, вот я не понимаю, здесь сделана насечка для большого пальца. В каком случае его сюда нужно класть, я не совсем понимаю. То есть, грубо говоря, вот у меня на элите, да, под большой палец сделана насечка, его сюда очень удобно положить и там для каких-то работ. Здесь это неудобно, только разве что для каких-то тонких работ, но для тонких работ это нож сам по себе очень странный выбор. Затем, если вы хотите все-таки палец как-то диагонально расположить, то вам уже нужно переместиться вот сюда. А это уже ближе к концу рукоятки. И тоже не очень удобно. То есть, в принципе, вот, с точки зрения эргономических вещей тут интересно. Здесь тоже насечка для чего? Ну, мне удобнее всего его держать вот просто таким вот стандартным хватом. Хвать. Он хорош тем, что здесь в полной мере реализованы преимущества фронтального автомата. То есть вы можете держать уверенным хватом, обхватив всеми пальцами рукоять и осуществить выброс клинка. В отличие от парагона, где, например, да, и таких систем, где нужно пальцы выбирать. И хват в это время не очень неудобный, и вам
вам потом нужно перехватывать, а это дополнительное время. А если вы так экономите доли секунды, что вам нужен именно автомат, а не обычный фолдер, то есть если вам обычное открытие кажется слишком медленным, то и руководствуясь этим вы берете автомат, то потом перебрасывать пальцы, это занимает какое-то время дополнительное. Здесь же вы вот уверенно хватаете, причем что вот так вы можете взять, да, и указательным пальцем осуществить спуск, что вы можете взять вот так и большим. Так вот даже еще удобней, потому что прям в руку ложится этим местом, и вам не нужно там, как на некоторых автоматах, нащупывать эту кнопку, потому что если вы будете в перчатках, здесь прям вы мимо не нажмете. Но как этот нож чувствует себя в перчатках, это я буду отдельно пробовать и снимать. То есть с точки зрения какой-то приведения к готовности, это здесь на 5. Потом, ну это непосредственно о конструкции, там, что Хала родной, что этой. Если говорить непосредственно об этой копии, то что я могу сказать, что насчет люфтов, что меня порадовало, что вертикального люфта нет вообще, а горизонтальный присутствует, но он очень небольшой, крошечный. И, в принципе, он меня даже не напрягает. В принципе, я иногда слышу высказывания, что фронтальные автоматы должны люфтить, это конструктивная особенность. И, может быть, я бы в это поверил, если бы не, опять же, этот вот Парагон, который является фронтальным автоматом, но у которого люфта нет вообще, никакого, ни в какой стороне. Я уже об этом говорил. Это просто удивительно. Нет никаких люфтов. Как это осуществлено? Да, в принципе, очень просто осуществлено. То есть, если это не double action, а single action, как вот эти ножи одинарного действия, то, тем более с такой мощной пружиной, то лезвие под конец, оно может уже, в принципе, настолько вплотную раскорячиваться в плашках, что не будет никаких люфтов. Теоретически это возможно. И вам не нужно потом обратно силой пружины убирать его в рукоятку, как если бы это был double action. Здесь вы вручную будете тянуть и заряжать. Просто на это надо полюбоваться. Это классно. Затем еще насчет этой очень сильной пружины у меня есть такое опасение, что я боюсь, что в принципе со временем оно может раздолбать вот эти вот конструкции внутри фрейма. Это все-таки алюминий, а там клинок ходит на таких стальных как бы втулочках. То есть в принципе очень мощная пружина, и об алюминии понятно, что это будет какой-то износ. И, скорее всего, побольше, чем у оригинала. Да и, скорее всего, алюминий здесь похуже, чем у оригинала. Но, опять же, тут сейчас уже сложно сказать, потому что то, что там делается на мощностях даже в США, например, Микротек, да, я верю, что это делается в Штатах, разумеется. Но откуда берется алюминий? Ну ладно, не будем о грустном. Что дальше хотела сказать? Что вот эта конструкция, она приятна во всех своих проявлениях. Даже мне нравится, с каким звуком заряжается чарджер. Послушайте. Я слышу этот хруст этой пружины, как она натягивается, как она входит в напряжение. И она с таким звуком это делает, как будто, я не знаю, какой-то арбалет взвожу. Или, ну, то есть, приятно, очень приятно это звучит. Мне нравится эта мощь. Сталь здесь обещают D2. Написано, конечно, Elmax. Кто-то опасался, что это может быть китайская 9CR13 MOV или, как называют, 9 хрень 13 и так далее. Я имел дело с 9 хром 13 на Benchmade Peak и скажу, что она очень мягкая и практически не ржавеет. Ну, то есть она в таких условиях у меня используется там для чистки какой-то рыбы на даче и так далее. Здесь на некоторых из вот этих вариантов, которые я осматривал, были замечены следы коррозии на клинке, пятнышки. Это, во-первых, то есть первый довод, что это не 9 хром 13. Во-вторых, когда я ее правил, она мне, кстати, изначально была тупая, очень тупая.
но подводики сделаны ровненько, аккуратненько, то есть никаких заминов нет. Просто я взял 1000-й белый камушек, немножко прошелся, и он приобрел желаемую остроту. Но в процессе этой правки я ощутил, что в принципе эта сталь не так пачкается, не так себя ведет, как 9 хром 13. То есть я полагаю, что все-таки это D2. Ну и еще один довод к тому, что это D2. Мне это сказал сам человек, который непосредственно занимался организацией этого проекта. Ну, учитывая это, плюс ощущения от людей, которые уже пользовались этим ножом, этой подделкой, я с ними пообщался. И все в совокупности дает мне основание полагать, что все-таки это, скорее всего, D2. Ну, ладно. Надо попробовать поюзать ее, и там уж видно будет. Очень красивый клин. Затем дальше перейдем к обсуждению уже нюансов непосредственно самой конструкции, не обращая внимания, что это Китай. Здесь нет клипсы, и это плохо. Мне это не нравится, потому что ношение этого ножа предусмотрено только вот в таких, не знаю, на кайдекс, да, с теклоком. Ну, я их переделал, чтобы можно было вот так вот горизонтально носить. То есть ножик вот так вот вставляется, кобурка такая, и вот так на ремень. И держит он, этот кайдекс, очень хорошо. То есть вот я держу, не вытряхивается, очень плотно и качественно держит он нож, но достаточно громоздко получается вся эта конструкция, то есть носить только на ремне. А я, например, иногда ножи ношу и там на трениках, на каких-то домашних или на спортивных штанах, где нет ремня. И да даже дома на трусы иногда на клипсе цепляю там какой-нибудь ножик и хожу. А здесь получается только с ремнем или в кармане. Но карман как бы для такой штуки не каждый подойдет, а ремень вот не всегда предусмотрен на одежде. Почему не сделать было клипсу? Ну, видимо, тут отсыл такой. Во-первых, да, тут дизайн, он такая гладенькая, как это, штучка, как пенальчик, не знаю, маркерчик. Намного это похоже, в принципе, если человек там не особо близок к ножам, то, увидев какую-то такую штуку, сложно сразу же диагностировать, что это нож. Во-вторых, позиционирование как какой-то вещи для каких-то военнослужащих. На сайте Микротек написано, что многие какие-то там, какие-то агенты справедливости, что ли, сейчас гляну. Ну, ладно, короче, неважно. Суть в том, что какие-то там агенты, типа как правительственные, многие используют этот нож. Причем нужно тут отметить, что, скажем, вот Gerber 06 Auto, он стопроцентно имеет НСН номер, то есть рекомендован к закупкам какие-то там военные ведомства, и, скорее всего, где-то использовался. И есть много фоток, где у военных эти ножи там висят на кармане. Да и сам все конструкции, там видно, что это реально такой тактический военный нож. То здесь каких-либо данных, ни НСН номеров, ни каких-то достоверных, что он где-то использовался, да, или как там с тем же Страйдером известно, что он в каких-то котики какие-то использовали. Здесь нет у Хавы. То есть это такой интересный очень продукт, он навеян какой-то очередной такой легендой, но не имеющий подтверждения. То есть, не знаю, либо это настолько какие-то секретные там для нужд, не знаю, каких-то оперативников ЦРУ или еще чего-то, либо это просто какой-то маркетинг. Но вот как один обзорщик говорит, что, в принципе, нож выпускается, и в Штатах он далеко не каждый его может купить, то есть там по разрешениям в некоторых штатах, там в России, например, он вообще, да, как бы тоже под запретом. Ну, ладно, я думаю, что Тони на Россию вообще не ориентировался. Но в чем суть, что раз нож выпускается, то он выпускается не просто тогда, а для того, чтобы его сбывать, чтобы он имел свои продажи. И кто же тогда их покупает? Но у меня контрвопрос. Да, кто его покупает? Что это, так сказать, за сотрудник каких-то оперативных служб, которому может понадобиться такой нож? То есть, если
это какой-то там группа захвата или спецназ, или еще что-то, что ходит в форме, в разгрузке, и он может себе позволить вот так вот там повесить это все. Ему нужен нож, то на кой ляд ему такая вот сложная алгоритм его, так сказать, приведения в боевую готовность. То есть, да, вот у вас ножны в ножнах нож, вы его достаете, там потом как-то вы нажимаете, и да, это хорошо, но, блин, а почему нельзя взять вот какой-нибудь там нож, повесить его и просто выдернуть, и вот у вас все, вам не нужно ни кнопку искать, ничего, вам не нужно париться, что там у вас что-то сюда насыпется, или зимой там вода попадет, замерзнет, ну, просто странно. Затем, такой вот еще есть нюансик, что в открытом общем состоянии, да, то есть он сравним длину, да, вот этих вот вещей. Cold Steel SRK и вот Halo 5. То есть общая длина у них абсолютно одинаковая. Но при этом этот нож это полноценный универсальный нож, который выдержит огромные нагрузки, который не боится там ни холода, ни воды, ни песка, ничего. То есть full танк, тут сталь крутая, да, и то есть он побольше будет места занимать, да, но вы его возьмете, если вы какой-то военнослужащий, то вы им сделаете весь спектр работы, не оглядываясь на то, что он какие-то там имеет ограничения, там, что он автомат, у него пружина, кнопка, там, какая-то конструкция. То есть, в принципе, я даже объяснил оправданность существования таких ножей, как Gerber 06 Авто для военнослужащих. Но вот существование этого ножа для меня все-таки достаточно загадочно. Мне почему-то кажется, что это больше вещь, просто как вещь сама в себе. То есть это реально красивый нож, это реально красивый клинок. Что его будут использовать какие-то военнослужащие или там агенты, или там оперативники в штатском. Ну, может быть, какие-то романтизирующие личности, конечно, да, выберут его, но, не знаю, по-моему, гораздо оптимальнее, там, если вы какой-то оперативник в штатском, грубо говоря, то соком элит, который прост, удобен, компактен, с стеклобоем, тоже достаточно пафосно, если вы к этому стремитесь. То есть вылизан, аккуратно сделан. Такой своего рода, знаете, ножик. Ну, если вы там любите какие-то эффекты там, или просто там автоматы. В общем, сложно мне спрогнозировать, в каком случае он может быть выбран. Ну, то, что военнослужащий, который там ходит прям в форме, в разгрузках, зачем ему такой нож, я не понимаю. Тем более, учитывая как бы определенный опыт последних и крайних каких-то компаний, которые ведут Штаты, то есть какие-то пыльные, песочные страны, где там будет там затекать пыль, там вода. Здесь в ножнах не предусмотрено отверстие для слива. Я не знаю, может на оригинальных, конечно, предусмотрено, но что-то мне подсказывает, что нет. Ну, то есть, как бы во всех каких-то человеческих ножнах для таких ножей, там у них предусмотрено здесь вот неплотно прилегает, то есть отверстие, что если туда попадет вода, чтобы это все сливалось, да. То есть, если говорить там про ножны СРК, то здесь это везде. Ну, то есть, резюмируя, мне кажется, что какое-то служебное использование этого ножа возможно только если человек, как бы, какой-то там оперативный сотрудник, который ходит не в форме, потому что если он ходит в форме, то ему неоправданно таскать такую штуку в чехле, который ходит не в форме, и которому вот может понадобиться такой бэкап, и кроме того, он любит какие-то высокотехнологические, высокотехнологичные вещи. Ну и вот, как-то так. С точки зрения простого, так сказать, юзера диванного, он имеет свою ценность тем, что он дико классный, красивый, классно щелкает, имеет длиннющий клинок, которым можно даже по хозяйству что-то порезать. Но я вот, когда там что-то им чищу, какие-то яблоки, фрукты, то сок все время норовит затечь вот сюда, и
сами понимаете, там пружины, все это ходит. В принципе, это не проблема, да, там вымыть это, но как-то неприятно. Что касается меня, то мне было бы интересно попробовать его, как он будет входить в картонку. Меня интересует вот этот момент, потому что здесь вот, если так посмотреть, есть тут такое вот место, где здесь вот гринд осуществлен вот так, а затем идет просто как бы прямоугольные выступы, которым не освобождена, так сказать, дорога в материале для вхождения. То есть, мне кажется, на этом месте он будет несколько запинаться, скажем, в картонные мишени. Но, учитывая, конечно, его небольшую совсем ширину и очень хищный кончик с небольшим углом, я думаю, конечно, все это все равно как бы пролетит и влетит в картонную мишень. Но интересно посмотреть на его поведение в это время. Ну, значит, резюмируя, можно сказать вот что, во-первых, подделки — это плохо. Я сам очень серьезно ворчал на своего друга, который купил подделку на Страйдер, потому что я не понимал, зачем покупать поддельный Страйдер, если можно там за те же деньги взять что-то попроще, но, скажем, родное, не поддерживать того, кто так вот наплевательски относится к чужой собственности, к чужим разработкам, к инженерии, дизайну и так далее. И вот получилось так, что и сам я приобрел подделку. Ну вот подделка на Страйдер, я вообще не могу понять, потому что, Мик Страйдер, он осуществляет и гарантийный ремонт, и то есть там каких-то таких вот за ним, насколько я знаю, жестких проступков не замечено. И сам он вроде служил, воевал где-то. И сумел там пропихнуть вот эту всю тему с НСН номером, с вооружениями. И ножи у него реально очень крепкие. И то есть он выносливый, как фолдер. То есть там нет таких спорных моментов, что, знаете, вы там берете нож и там боитесь его лишний раз где-то открыть, там, что в него попадет там песок, там захрустит все внутри и так далее. Там Страйдер, он выносливый, крепкий нож, честный, можно сказать. А насчет Тони, что получается, что, во-первых, гарантия спорная. Замечен в попытках не осуществить гарантийную поддержку. Во-вторых, когда он не замечен в этих попытках, он замечен в том, что вообще игнорирует обращение к нему по гарантии. В-третьих, он ставит несуразные винты на свои ножи, которые подразумевают невозможность обслуживать нож в домашних условиях и подразумевают приобретение дорогостоящих дополнительных бит. В-третьих, или уже там в-четвертых, сами считайте, он замечен в том, что сам не брезгует воспользоваться какими-то чужими творениями. И, в общем, как бы, зачем пенять на зеркало, коли рожа крива? Поэтому по какой-то непонятной причине меня совершенно не мучает совесть, что я приобрел эту подделку. Я имею представление теперь о том, что из себя представляет Halo 5. Покупать оригинал у меня желания нет, потому что он очень специфический в плане того, что как его носить. Мое отношение к ношению ножу подразумевает, что его можно всегда куда-нибудь на что-нибудь прицепить, на клипсе и таскать. А это очень капризная в этом плане вещь, для которой нужна чехол или карман. Но как игрушка, как вещь, чтобы понять что-то, он стоит своих денег. Это, кстати, еще достаточно недорого он мне встал, потому что сейчас они подороже уже появляются. Плюс ко всему возможность его покрутить лично в руках, выбрать была. Все это привело к тому, что этот нож у меня. Мне, конечно, интересно будет
какие-то тесты посмотреть. И эти тесты, они будут скорее показателем не для китайской версии, а вообще для этого ножа, для оригинальной даже Halo. То есть, как он будет входить в картонку, потому что это будет актуально для оригинала, потому что клинок здесь один в один содран. Там есть точно такое же место квадратное. Как он будет себя вести в перчатке, потому что все тут размеры рукоятки и все такое, кнопки. И даже здесь с кнопкой точно так же, как на оригинале сделано, что сам он не откроется от случайного нажатия, кнопку нужно продавить глубже. То есть здесь все вот это соблюдено. Соответственно, какие-то вещи будут еще сделаны с ним. Стойкость стали здесь даже не столь важна, потому что я не очень хорошо представляю, как можно активно использовать его. То есть там резать им какое-то мясо или там что-то нарезать, работать им не очень комфортно, ввиду того, что, опять же, он склонен к засорению, так скажем. Не очень удобно его как бы постоянно при себе иметь. То есть, как такой бэкапный инструмент. Это не бэкапный инструмент, это какой-то такой оружие, не оружие. Ну, не совсем внятная вещь. Даже просто с идеологической какой-то точки зрения, вот Halo 5. Давненько я вот не испытывал такого эстетического удовольствия от ножа, как в данном случае. Он прикольный. Наверное, в этом его основной прикол. Быть такой какой-то автоматической карманной катанкой, которую вы носите, чтобы где-нибудь в японском саду, попивая зеленую гёкуру, поразмыслить над вечным. Как-то так. Надеюсь, было интересно. Если какие-то вопросы будут, конечно же, с удовольствием на них отвечу. Если какие-то у меня еще появятся новые соображения, я с вами ими обязательно поделюсь. Ну и, конечно, поделюсь с вами наблюдениями дальнейшими в отношении использования. Спасибо за просмотр. Ну и, конечно, да, если вы думаете, что это большая фронталка, то нет, это не большая фронталка. Вот большая фронталка. Ха-ха, а вот, кстати, ее косяки. Ну ладно, забыл. Опа. Сравним размерчики. Ну и по клинку. Вот так примерно. Но, блин. Но у Парагона есть свой плюс. Это клипса. То есть его и за поясом брюк можно носить даже. Конечно, здесь не такая пружина лютая. Конечно, здесь лезвие ослаблено вот этим технологическим вырезом. Конечно, здесь вот этот нюанс есть. И, конечно, он не такой, как бы, Halo потактичнее, грубо говоря, да. Парагон, он какой-то более, не знаю, игрушечный, что ли. А Halo, она настолько сильно выстреливает, настолько производит впечатление оружейности. Ну, вот. Спасибо.